Саша. Да? Я, Саша. Той, кто прошел... я вам очень благодарен. Вы знаете, говорю, что Саша потрясающий актер. И э, на примере Саша можно увидеть, что наши актеры многогранные. То есть если мы видим байки Митяя, где он комедийная роль у него, понимаете, а здесь у него трагика... трагическая роль, очень потрясающая, Это... я вам искренне благодарен фестивалю, что вы отметили эту работу. Огромное спасибо за наш фильм. Кстати, наш фильм два дня назад получил золотого рыцаря, о, золотого витязя, извините, в Омске. И э, вторую, вторую роль точно так же, как и Игнатуша получил, алексей Колесников. Так что спасибо огромное. Ну, как бы, все логично. Кстати, Алексей Колесников в этом фильме сыграл роль старого индейского вождя. И, пожалуйста, подарок от нашего генерального спонсора. Я Игнатуше передам, не буду. Вика, Вика, задержитесь немного лично, лично, лично. Я, задержитесь немного, потому что сейчас за лучшую женскую роль второго плана, которую получала, получила... Мне что ли? Ну, поэтому задержитесь. Которую получила актриса той же картины, той кто прошел кризис. Вот. Награждается Ольга Гришина. И, конечно, ее наград вручается вам Виктор Андреенко. Это очень хорошо, что женское и мужское начало у меня в руках. Будет. Это прекрасная актриса. А, к сожалению, у нас не было другого варианта, потому что она играла большую роль. И, но получилось так, что как бы второго плана. На самом деле это первого плана. Но... Спасибо. Нет, действительно, актриса потрясающая. Успела за время фильма родить. Так что это очень прекрасно. Действительно, она <связывая> родила. Вот это фильм снимал. Спасибо. Дай да, Бог вам здоровья всем. Да, я, я, я уже ее передам. Подожди. Виктор, подождите одну минуту, Виктор. Вы опять не уходите. Опять не уходите. Это на охоте надо идти? Нет, просто нужен какой-то дубль. У есть женское начало и мужское. Что вы сейчас скажете по этому поводу? Потому что за лучшую мужскую роль второго плана в картине «Той, кто прошел письмо» он награждается... Сам! Виктор Андренко! Это очень, поверьте мне, что друзья, я улыбнулся. На, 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 подарок, на. А, друзья мои, я очень благодарен. И, а, чем благодарен? У меня очень много, вы знаете, призов телевизионных, там, за комедий, комедийные роли и так далее. Но это первая работа за полный метр кино именно кино и серьезные работы. Я благодарен Владимиру Филиппову, Андрею Сулярко, благодарен, конечно же, Михаилу Герасимовичу Ильенко, который поверил, что я могу быть не только долгоносиком, а еще быть... Правда, там непонятно в фильме, то я майор, то я полковник, но не важно. Главное, что я свернул. Спасибо большое, дай Бог вам здоровья. На голову, на голову. Поздравляю, Виктор, поздравляю. Посмотрите, сколько призов он везет.

За лучшее музыкальное оформление картины награждается композитор Жозеп.